Людей было достаточно много, хотя идея возникла вчера вечером. Просто в соцсетях было объявление, откликнулось очень много одесситов, до 50 машин участвовала. Получили разрешение в ГАИ, все оформлено, все было в сопровождении полиции. То есть мы стараемся оставаться в правовом поле, это наш девиз, мы не выходим за рамки закона. Результат будет однозначно, эта акция или другая, все равно здесь одесситы будут стоять до победы. И обязательно победу мы одержим, других мыслей даже нет ни у кого. Я надеюсь, что мы будем еще организовывать такие автопробеги для того, чтобы оповещать людей. Даже если они не будут сюда приходить в силу там, занятости своей, то они хотя бы будут слышать, что здесь вообще происходит. Потому что многие живут, и в силу того, что они работают, они просто не приезжают в центр, не смотрят телевизор и не понимают, что здесь происходит. Мне уже, знаете, уже как-то не смешно. Я вообще думаю, что это должно было быть первый день как-то должны были на нас обратить внимание, да, когда мы здесь все собрались, закрыли ее. Позавчера была прокуратура вообще полностью парализована. Но их не беспокоит. Все нормально. Наверное, они работают где-то, каких-то у них есть другие. У них есть куча здесь других ходов, выходов. Они как не, могут, не хотят ходить как нормальные люди на работу. Они хотят так, как они ходят. Ми повернемо народу оці дві функції, які нас просто вкрали зараз. Це функція постановки завдання органам влади, тому що ми влада. І функцію контролю виконання цього завдання. У нас немає зараз цієї функції, у нас їх вони вкрали і, і грають в ці ігрища в парламенті, там нам дурочку, вибачте. Вишають на уші, що одну дупу замінити на другу, яке буде щастя. Да не буде щастя, люди добрі, тому що партійна олігархічна система формування органів влади вона себе вижила. І ця система, і процес вже йде, вона буде замінена на систему територіальних громад, властиву для нашого народу споконвічну. Нам ніколи не була властива оця партійна система, оця представницька демократія. У нас завжди було вічі і було вічове правління.